26 или 25 февраля нам дали последний раз за март 20 года. 14 год долг, 15, -й, 16, но ну, а в 17 пришли другие, директор прошел другой, ну мы за счет там, это, что-то там копейки какие-то получали. Периодически какие-то мелкие деньги, которые выходят люди на работу, что-то выплачивают. Всего задолженность порядка не порядка 256, по-моему, миллионов гривен всем работникам. Это...